Хочешь зарабатывать больше 200 тысяч уже с первого месяца? Мы набираем операторов FPV-дронов в Санкт-Петербурге. Твоя миссия – управление современными беспилотниками и работа в составе опытной команды. Условия максимально честные и прозрачные. Оплата от 210 тысяч рублей в месяц. Подъемные 2,5 миллиона сразу. Компенсация проезда до места службы. Проживание и питание бесплатно. Все, что нужно – твоя концентрация, навыки и готовность управлять небом. Телефон в комментарии или пиши в Telegram.